2 месяцы таму у дзень усіх закаханых, калі ў Пружанах было снежна і прыгожа, мне давялося ўбачыць на плоце па вуліцы Паркавай 2 катоў. Я вырашыў сфотаграфаваць іх. Менавіта да гэтага фотаздымка вам, паважаныя чытачы, трэба было прыдумаць цікавы і крэатыўны подпіс, а затым даслаць анкету разам з квітанцыяй о падпісцы на адрас раённых будняў. Гэта было асноўнай умовай нашага конкурсу, які рэдакцыя аб'явіла сярод падпісчыкаў газеты на другі квартал і першае паўгоддзе 2021 года. І да нас паляцелі пісьмы, якіх толькі подпісаў вы не прыдумалі, паважаныя чытачы. Але конкурс ёсць конкурс. І 21 мясны падарунак ад адкрытага акцыянернага таварыства «Ружаны Агра» знайшоў сваіх уладальнікаў. Эмоцыі нашых подписчиков были просто неподробными. Мне все ваши статьи очень интересные. Они интересные по-своему. В каждой что-то есть интересное для меня. Соседка прибегает утром, может, это вы будете рассказывать, и кричит на меня: слушай, ты с колбасой поделишься или нет? А я еще не успела почитать газету. Как раз к Пасхе будет, стол накроет бабушка с дедушкой, приедут внуки, дети, чаще проводите, люди будут довольны этим всем, они любят подарки. Дружим давно, с Пружанах живем с 2006 года, выписываем. До этого жили с родителями, выписывали они газету. Из газеты я узнаю новости Пружанского района и всю актуальную информацию. Сколько себя помню, всю свою сознательную жизнь рядом с районкой. Первый раз у меня была победа в конкурсе, там, где были фотографии о животных. Я вообще любитель такого, азартного, скажем так. Вот, люблю в таких делах принимать участие, просто решила попробовать удачу. Вдруг она еще раз улыбнется. Но я не ошиблась. И вам, и вашему партнеру «Ружаны Агра» огромное спасибо. Побольше таких конкурсов, и с удовольствием, я думаю, люди будут принимать участие. Мне нравится рубрика «Интернет-курьезы». Муж увидел. И, я в шоке была, я не верила, думаю, да ладно. Спасибо всем людям, которые работают в этой вашей районной будни, в редакции. Вот. И побольше проводите таких интересных конкурсов, чтобы люди играли, читали, подписывались на газету, читали газету, а не в интернете смотрели. У меня просто этот год юбилейный, и как-то мне в этом году везде везет. Я восхищаюсь вашей газетой. Ваша газета, поначалу была не такой. Теперь она стала веселее, как-то добрее. Вы все затрагиваете. Мне нравится рубрика о маленьких детях, о женщинах хороших, вообще о хороших людях. Наши пружанские люди вообще хорошие, добрые. Нравится рубрика о цветах, о кулинарии, все такое женское. Вообще я всю газету прочитываю, все читаю. Благодарность газете за то, что вся информация про Пружанский район, мы узнаем всю информацию. Интересно читать. Давно читаю, давно з дитячих годов, помню, мама еще читала, я читаю, с юнацтва там мои верши публиковались однойче. У меня есть книжка Миколы Антоновского, сборник с автографом, так что с вашей газетой у меня такие самые теплые вспомины связаны. Читаю, цікавить меня сельская господарка, такие артикулы разные на життєві теми, об'яви різні, реклама. І ось то, що ніде не прочитаєш, а тут усе у одним місці поглядів, що в районі робиться, і маєш представлення собі. Цікаво. Дякую, хочу сказати вашій газеті за те, що вона несе некую таку теплыню, скажімо так. І вона зв'язує людей різних узростів, тематики на різні абсолютно теми, для різних узростів, як від самих маленьких дітей, так і до самих сталих. Дякую, паважаныя чытачы, за цёплыя словы ў адрас раённай газеты. Будьце з намі, і навіны раёна стануць яшчэ бліжэй. Уладзіслаў Шпарла і ўвесь творчы калектыў раённых будняў.